Мне очень нравится Брошко, но в последнее время он чуть-чуть, скажем так, подупал его уровень. Объясню почему. Потому что, когда он играл в «Заре», интенсивность у него была больше. Потому что мы не всегда играем первым номером, и на нем лежало много ответственности. Придя в «Динамо Киев», они играют первым номером, и на нем ответственности меньше. Поэтому мы видели гол Ворслы вчера. Да, так. И видели до этого игру сборной Украины, там где тоже, мягко говоря, он принял участие в пропущенном нами голе. Поэтому я и тогда говорил, что ему бы еще полгодика годик бы обидеться. Но он хороший парень, он и как человек хороший, и как футболист неплохой, но ему надо все равно совершенствоваться. В Динамо Киев тяжело совершенствоваться. У них слишком большие задачи. Знаете, бывает боязнь больших клубов. У него, я не могу сказать, что она боязнь, но ему просто тяжелее там. Если бы он годик бы еще окреп был у нас, я думаю, он бы был бы абсолютно другим футболистом. Ну, еще нет. более лучшим.